Добрый день, уважаемые коллеги. Я рад, что вы нашли время посетить пресс-конференцию Якутского регионального отделения партии «Единая Россия». Ну, во-первых, я хотел бы высказать слова благодарности нашим избирателям, жителям Республики Саха-Якутия, которые приняли участие в выборах, вне зависимости от того, за какие партии они дали голоса. Они проявили свою сознательность, исполнили свой гражданский долг, ну и в частности проголосовали в том числе и за партию «Единая Россия». Если сказать про выборы в целом, то надо отметить, что в целом политическая ситуация на политической арене республики она не изменилась. «Единая Россия» сохранила свои ведущие позиции. В целом, по данным Центра избиркома Республики Саха-Якутия, приняло участие в выборах 304 тысячи человек. Избиратели — это 47,87%. Из них за партию «Единая Россия» свои голоса дали 141 тысяча человек. Это 46,42%. За партию ЛДПР 10,7%. За партию КПРФ 14,35%. «Справедливая Россия» 15,19%. Ну и малые партии набрали «Родина» 1,56%. Коммунистическая партия «Коммунисты России» 3,14%, Российская партия пенсионеров за справедливость 2,34%. Мы во многом сравниваем, значит, эти выборы с выборами 2011 года и с выборами Государственного собрания ЛТМН 2013 года. Если сравнивать с выборами в Думу предыдущего созыва в 2011 году, в целом есть снижение по количеству избирателей, которые проголосовали, и не только за партию «Единая Россия», но и в целом снижение по всем партиям, участвовавшим в выборах, в том числе и снижение в целом по явке. Но эта тенденция наблюдается и в целом по Российской Федерации. Если говорить о выборах, которые последние были в 2013 году, значит, наша партия «Единая Россия», она несколько укрепила свои позиции. В 2013 году на выборы Государственного собрания ЛТМН Республики Саха-Якутия 132 тысячи избирателей республики поддержали партию «Единая Россия». В выборах же, которые прошли вчера, как я ранее говорил, это 140 тысяч человек. В сравнении с Дальним Востоком мы, скажем так, выглядим тоже неплохо. В целом по явке мы в Дальнем Востоке заняли второе место, лидирующее место у Чукотской автономной области, значит, автономный округ. Они прошли выборы с явкой 64%. Республика Саха-Якутия 47,87%. Мы на втором месте. Ну, сейчас, конечно, многие, может быть, будут задавать вопросы, связанные, получит ли Республика Саха-Якутия, «Единая Россия» мандат в партийном списке. Хотелось бы сказать, что на данный момент в целом по Российской Федерации обработано 78% всех бюллетеней, которые были по стране проведены. И сейчас явка составляет, по этим данным, по данным Центра избиркома, 47,7%. «Единую Россию» поддерживает в среднем по России 54%. Если эта тенденция сохранится с некоторым снижением, мы думаем, что прогнозируем, что стоимость одного мандата Государственной Думы будет в пределах 120-140 тысяч голосов. В рамках этого «Единая Россия» получает, я думаю, что получит один мандат по партийному списку в Государственную Думу Российской Федерации, Федерального собрания. У нас прошли выборы не только в Государственную Думу, конечно, это федеральная повестка, на которую все телеканалы обратили внимание. Но наша партия изначально всегда большое внимание уделяет местным выборам. Выборам, связанным с поселениями, выборам, связанными с выборами глав районов. В прошедшее воскресенье выборы прошли в 3 районах, как вы знаете, Нерюнгринском, Булонском и Жиганском. Во всех 3 районах партия «Единая Россия», ее представители победили. В том числе в Нерюнгринском районе партия вернула свои позиции, где Станиловский Виктор Николаевич избран главой Нерюнгринского района, убедительную победу держал. По главам поселений, в 26 поселениях также проходили выборы. Из них в 14 представители «Единой России» также одержали победу.
заняли посты глав поселений. Представительные органы районов 62 мандата, значит, рассматривались, да, голосовали люди. Из них 40, также партия «Единая Россия» свои представители будет иметь в этих органах районов. И представительные органы поселения, где мы из 155 мандатов, «Единая Россия» взяла 119 или 76,%. Почему такое внимание к таким выборам? Потому что мы понимаем, что именно базовый поселенческий вариант, он является основой партии не только в выборах, но и в системной партийной работе. Но по итогам выборов мы, в целом, руководство партии, мы довольны результатами выборов. Хотя надо отметить, что явка, в общем-то, не очень высокая была, но она в целом по России такая. Во всех районах республики, во всех улусах республики партия «Единая Россия» одержала победу. Поэтому мы считаем, что позиции партии, они сохранены. Больших изменений, как я еще раз говорил, на политической арене республики не произошло. Хотя выборы, конечно же, для нашей партии были, в общем-то, в довольно сложных условиях проведены. Учитывая, что мы не имели своего одномандатника, а вели борьбу только, значит, по партийному списку. Вкратце так, готов ответить на ваши вопросы. План? Мы ставим план не по процентам, мы ставим план по победе. Я цитирую немножко своего начальника Сергея Ивановича Неверова, который сказал буквально вчера, что партии важны не проценты, а партии важна победа. И вот эти вот отрывы там в 60 или в 50%, они, наверное, может быть, ни к чему. Важна легитимность и справедливая победа. Я думаю, что мы справедливо победили. Насколько я помню, партия «Справедливая Россия» тоже пользовалась брендом ОНФ, и от Владимира Владимировича Путина, по-моему, ни одна партия не отказывалась, что работает против его курса. А нам, тем более, сам грех не использовать... Ну, кто отказывается от своих родителей, от мамы и от папы? Причем, когда отец говорит, что я его отец, а мы будем говорить, нет, это не так, что ли? Владимир Владимирович... Это рейтинг в целом, я считаю, доверие власти на сегодняшний день. В том числе и доверие президента страны и доверие главе республики. Да, в Булунском улусе сложилась ситуация, где столкнулись два кандидата, представитель «Единой России» Кудряшов Игорь Вячеславович, победитель предварительного голосования, и представитель «Справедливой России» Аркадий Николаевич, да? Аркадий Николаевич Алексеев. Ну и по итогам выборов они, значит, получили одинаковое количество голосов. Ни на один голос, ни меньше, ни больше. В соответствии с российским законодательством, с избирательным, побеждает в этом случае тот, кто впервые подал документы в избирательную комиссию. Наш кандидат это сделал впервые. У него и удостоверение под номером 1 было, и он предварительно сфотографировал журнал, где его первым внесли, поэтому, значит, он одержал победу. Если Аркадий Николаевич считает, что какие-то моменты были нарушения со стороны нашего кандидата, ну, я думаю, что суд примет правильное решение. Нет, вы действительно партия власти, да? Власть у нас была откровенно против Тумусова, ну это, как говорится, ну нормально, наверное, да, что партия против партии борется. Но вы поддерживали сначала Андрея Савича, потом, когда его сняли с выборов, начали власть, ну я считаю, и партия власти, работать на Тарасова. Вот чем все-таки такая нелюбовь, или может быть любовь такая к Савичу, к Тарасову? Как вот вы объясните свой выбор в одномандатном округе? Ну, я, во-первых, в присутствии прессы хочу Федота Семеновича Тумусова поздравить с победой на выборах в одномандатном округе. Надеюсь, что мы найдем точки соприкосновения для совместной работы в Государственной Думе ради жителей республики, ради работы на благо республики, независимо от партийной принадлежности.
Ну а что касается кандидатов, мы изначально, сами знаете, что были поставлены условия, когда у нас, ну, просто его не было. Ну и надо сказать, что по большому счету прошел просто договорной матч. И результаты выборов, они, если вы посмотрите проценты по голосованию за партию, по голосованию за Федота Семеновича, они это подтверждают. Федот Семенович одержал победу, соответственно, убедительную, но в этих же районах партия «Справедливая Россия» не победила. Победила «Единая Россия». Причем с большим отрывом. Матч мы можем допустить, что в Москве договорились, но здесь же точно договоренности не было. Мы же видели, как шла кампания с одной и с другой стороны. То есть про договоренности вряд ли, наверное, можно говорить в Якутии. Тумусову отдали мандат без боя. Я думаю, что, в общем-то, это не пресс-конференция, конечно, Федот Семенович Тумусов «Справедливая Россия». Но думаю... Другой задавал, почему вы поддержали Тарасова? Почему поддержали Тарасова? Мы его не поддержали как партия. Каждый вправе был поддерживать любого человека. Я сам лично, когда разговаривал с своими штабами, с партийцами, и мне задавали вопрос о том, кого же все-таки «Единая Россия» поддерживает, мы и говорили: выбирайте, пожалуйста, вот список есть. Они и выбрали Федота Семеновича Тумусова. Ездили по Якутии и агитировали, есть записи, в принципе, и агитировали. Ну, я ваше воззвание читал на вашем сайте, там, по премиях и так далее. Что-то я не вижу там миллионеров, которые заработали на пойманных чиновниках. Мы всем гарантируем конфиденциальность, чтобы не было потом. Да нету, что... Не знаю, кто там в черном плаще среди ночи бегал и агитировал. Есть запись, можем послушать вместе. Министр. Ну, я думаю, что все-таки население республики, наши избиратели не определились. Правильно, голосование прошло. Кто там как агитировал, говорится. Федот Семенович победил в одномандатном округе. Мы это признаем. Мы с этим выбор жителей принимаем. Поэтому я и говорю, что надо теперь совместно работать. Выборы кончились вчера, все. Теперь надо говорить о том, чтобы о работе совместной на благо республики и жителей. На наш взгляд, голосование прошло действительно очень чисто. Ну, не было серьезных нарушений, серьезных замечаний. А вы как оцениваете день голосования именно? Да, мы оцениваем, что вообще прекрасно прошло все. Ни со стороны никаких партий особых нападок или там чернухи такой не было. Никаких судебных разбирательств и так далее. Поэтому я считаю, что все поступили джентльменски друг к другу, не обвиняя, не упрекая ни в чем. Выборы прошли, они все-таки на самом деле, это больше чернота вносит сумятицу в души людей. А человек вправе сами определиться, поэтому мы имеем результаты, это те результаты, которые именно мнение и настроение населения республики. Прошу прощения. Может, мы отдельно посидим, поговорим? Как вы оцениваете тот факт, что Савича сняли с выборов? То есть это недоработка именно его штаба или политические интриги? Нет, я не думаю, что это недоработка штаба Андрея Савича. В целом, сам федеральный закон, который о выборах в такие рамки ставит тех людей, которые вынуждены хотят идти самовыдвиженцами. Мы знаем, что по России более 300 человек самовыдвиженцев сняли с выборов, да? На самом деле сама эта избирательная система, она формирует Государственную Думу по партийному принципу. То есть человеку со стороны, в общем-то, не просто принять участие в выборах, еще и выиграть там. С одной стороны, наверное, законодатели, принимая этот закон, они из соображения логики, какая логика у них строилась? Из того, что все-таки партийная система, человек не анархист пришел, да, партийная система, она работает, все-таки там фракции работают, с которыми можно вести диалог. Наверное, из этих соображений. Насколько это правильно или неправильно, я думаю, что вот политическая система страны, она же модернизируется, развивается. У нас вот в этих выборах уже 14 партий принимало участие, а в прошлых выборах только 7. Я думаю, что мы придем к тому, что все-таки самовыдвиженцы смогут проходить этот барьер и смогут участвовать в выборах в дальнейших. Не от партии только. Мы к этому придем все равно. Савич изъявил желание, я думаю, что он был бы достойным кандидатом, если бы он прошел регистрацию. И сам уровень того, что количество жителей, избирателей меньше пришло, связано с тем, что на самом деле не было интриги в одномандатном.
Были бы достойные конкуренты Федоту Семеновичу, я думаю, что и интерес у населения был бы выше, и явка была бы выше в республике. Ну и показатели Единой России тоже. Еще выше. Пожалуйста, вопрос был. Сан Саныч, как вы думаете, вот по предварительным показателям со всех республик национальных Якутия занимает последнее место по процентам Единой России. Вам по шапке дадут в Москве, нет? Вы готовы к этому? К отставке там, типа, в ссылку куда-нибудь? Но я думаю, что мы живем в таком месте, что ссылать уже больше некуда. Это первое. У вас они очень хорошо набирали голоса. Не будем говорить их фамилии, они очень уважаемые мною люди. Они показатели показывали очень стабильные и очень высокие. Позвольте сами не согласиться. Еще раз напомню. 2013 год. Выборы Государственного собрания Эльтумен. Единая Россия набрала 132 тысячи голосов. Выборы 2016 года. Государственная Дума 7-го созыва. Единая Россия набрала 140 тысяч голосов. Где же меньше-то? У кого? У вас меньше. У кого больше-то? У кого больше-то? Я вам... Я в Интервизоркоме сижу, я знаю все цифры. У кого больше-то? Я вам цифры привожу уже прямой пример. 13-й год и 16-й год. 132 больше или 140 тысяч больше? Мне кажется, 140 тысяч больше. Валерием Шадриным, потому что впервые Единая Россия работала в условиях, когда админресурс не работал, только в отдельных, скажем так, учреждениях. Поэтому, ну, я думаю, от того и результат. А есть еще порох в пороховницах? Чем будете убеждать дальше, когда уже админресурс не действует? Угрозы выселения из общежития и так далее. Я рад, Айталина, что вы склоняетесь к Единой России. Я думаю, что на ближайшем политсовете мы рассмотрим вопрос о приеме вас в партию. И будем совместно работать на благо. Не думаю, что админресурс, я на самом деле, может быть, не очень знаком с тем, как раньше работал в партии, потому что, откровенно, это моя первая кампания региональная, федеральная повестка, которую я вел как руководитель штаба, да. Но я думаю, что мы старались работать своими сетями, во-первых, и у нас все начальники штабов, все были это руководители местных отделений партии. То есть никакой там ты глава, там будешь именно возглавлять штаб. У нас были главы начальники штабов, но они именно руководители местных отделений. Поэтому они были. И теперь мы, значит, после выборов будем анализировать работу, конечно, каждого местного отделения. Но админресурс, участь любой правящей партии в том, что всегда ее будут обвинять в применении административного ресурса. Этого не избежать, мы несем эту ношу. Поэтому и отвечаем. В этой избирательной кампании, ну, фактически не было, да, для наблюдателя простого. Вы как-то самоустранились, что ли, от нее? Ну вот видите, вы говорите, я устранился, в ресторане просидел целый месяц и выиграл выборы. Достаточно хорошая позиция, кажется, была. Безусловно, наш глава, он же все-таки возглавлял наш список партийный. Президент России, Путин. И президент России. Я же говорю, мы не отказываемся от своего родителя, когда человек говорит, что я основал эту партию. Но мы думаем, что мы достаточно уже выросли для того, чтобы вести самостоятельную жизнь. Выборы прошли очень спокойно. Вот мы с Мариной были члены Центризбиркома, но ни одной жалобы. Я думаю, там такой джаз будет. Вообще спокуха, ну, невероятно. Только был применен админресурс по поводу Савича, да, Андрея Савича. Это мы все прекрасно знаем, откуда выплыл покойник, откуда выплыли эти несуществующие 1770 человек.
Валерий, в ваших словах какое-то разочарование звучит, что нет, так спокойно все прошло, даже поговорить не о чем. Вот один только бедный Андрей Савич, давайте его еще помусолим месячишко. Кто там покойники, не покойники, как голосовал. Ну, факт есть факт, человека не допустили до выборов. А то, что там, как это все происходило, по-моему, Евгения Савина Михайлова довольно подробно в своей статье все рассказала. Как он был снят, как собирались подписи. Проходила же процессуальная проверка следкомом по поводу, кто там собирал, людей опрашивали. Но фактов возбуждения дел же нет. Поэтому, как бы ни говорили мы, никто никому там рот не затыкал. Ну, проверка проходит, я думаю, что органы компетентные дадут свое заключение в ближайшее время. Пожалуйста. Вот как раз добавлю ложку дегтя, да, с технической стороны. А почему не работал сайт вот, в выборную ночь ваша? Кто не работал? Сайт партийный. Сайт Не работал. обновлялся, потому что в предыдущий выбор постоянно в режиме онлайн шло обновление, вернее, ночью даже. А в этот раз не работал. Да. Дмитрий Иванович, пожалуйста, как руководитель исполкома, что там с сайтом нашим не так? Наконец-то и до меня дошла очередь, да? Хоть на какие-то вопросы ответить. Нет, ну, коллеги, значит, все на самом деле относительно, да? Вот раньше так было, сейчас так было. Хоть что можно говорить, но на самом деле я считаю, что у нас сотрудники работали исправно, делали, значит, свою работу. Ну, конечно, там какие-то, может быть, моменты есть, которые вот вы как профессионалы отмечаете, там, можете нам подсказать. Я думаю, что мы люди молодые, справимся, и все нормально будет. Как бы мы-то не хотим что-то плохого делать, да, мы хотим-то, чтобы наоборот улучшать это все, чтобы это был системный подход. Поэтому я думаю, что можете конкретно вот в чем выражается, ну, уточнить, потом можем поговорить спокойно, без проблем. Можете ликбез провести отдельное время. Нет, достаточно правильное замечание. Тоже возможно, что мы за какими-то текущими делами или вопросами, связанными с глобальными вот выборами, немножко упускаем момента, но мы думаем, что мы обучаемые. Раз есть замечания, будем работать над ними. Мы готовы рассмотреть вопрос вашего трудоустройства у нас. Ну а так, вот... Ну, конечно, вы говорите же, месяц в ресторане просидел, какие будут скандалы. Какие волнения, да? Некогда было скандалить. Как вы считаете по поводу выступления Матвея Евсеева, партии «Справедливая Россия»? Мое личное мнение, я и Матвею Николаевичу могу его высказать, конечно. Я вообще его уважаю как производственника, как человека. Надо отдать должное. Все-таки Алмаза Набара, компания, которую он поставил на ноги. Это признанный факт. Но что касается вот политических его высказываний и связанных вот этих изменений курса из «Единой России» ушел, воевал он под флагом «Единой России» с Федотом Семеновичем, и тут, оказывается, он ошибался, Федот Семенович, классный мужик. Мне кажется, в этих его выступлениях связана все-таки личная какая-то обида на действующую власть, поэтому такие высказывания звучат. Но мне не очень это нравится, потому что все-таки он мужчина. И так вот перекидываться, ну ушел. А завтра кто, КПРФ будем хвалить или кого еще? Мне непонятно его сказать. Мое личное мнение, что это личная его обида в этих словах была. Личная, но не его позиция именно. Насолить захотел и высказался. Нет, мне бы хотелось от имени действительно всех коллег пожелать о «Единой России» получить мандат совершенно искренне, да, при всех наших разногласиях, потому что лишний депутат нам в Конечно же, Москве нет. абсолютно лишним не будет, как говорится. Поэтому удачи вам в этом. Спасибо. Спасибо.
Что? Я передам ваши слова Галине Архипенко. Я думаю, что она и будет депутатом. Ну. Вы знаете, вы человек такой очень харизматичный, и вот когда вас видишь, и когда вы пришли возглавлять Единую Россию в Якутии, да, мои многие друзья, которые вас хорошо знают, они говорят, парень толковый. Вот так и получилось. Все совершенно спокойно. Вот мы с Мариной сидели вчера и скучали. В центре избиркоме, ну ни одной жалобы. Я извиняюсь, что вас разочаровал. И так печально все прошло, без скандалов. Я думаю, что политическая конкуренция, она должна быть, потому что право выбора должно быть у каждого гражданина, у каждого жителя республики. Ну а выборы, еще раз говорю, они вчера закончились, теперь надо работать. Работать независимо от политических взглядов, работать на благо жителей республики, на благо республики. Это мое мнение. Вопросы есть, Карин? Спасибо. Спасибо за вопросы. Было очень В интересно. лучшем случае, в идеале, сколько можно мандатов получить вот в Государственную Думу? Сколько депутатов могли бы пройти? Да, от республики. И вот партийная группа у «Справедливой России», получит ли Константин Константинович мандат? Ну, пока я думаю, что 2 мандата будет. 1 СССР и 1